Продолжаем ремонт редуктора мотоблока Урал. Подшипники поставил, видите, они чуть-чуть утопают в корпусе. Так должно быть. Прежний хозяин ремонтировал, и вот такие неродные шайбы поставил. Они зажимались и портили корпус. А родные шайбы, вот такие тонкие, жесткие, ни в маркетплейсах, ни в простых магазинах я не нашел. Поэтому вырезал их из старой советской лопаты. Она звенит. Хороший металл тогда использовали, по толщине подходит, жесткие, сверла аж быстро тупится, поэтому я использовал гравер свой с наждаком вот такой, рассверливать, чтобы